Добрый день, хочу сегодня поделиться с вами результатами своего мужа. Правда, он никому не говорит, что он пьет БАДы, я вам расскажу по секрету. 3 недели он кашлял, ходил, лечился самостоятельно, пил сиропы, порошки, но это ему не помогало, он сделал рентген. Рентген показал, что все чисто, и мы подключили ему продукты, которые входят в программу детокс. Но пили мы не обычным способом, а так, как рекомендует лор-врач. Также подключили кору муравьиного дерева с селеном, это природный антибиотик. И когда он проходил эту оздоровительную программу, у него неожиданным способом вышел камень из уретры, из почек. Вышел он безболезненно, самостоятельно, сделали УЗИ, там тоже все хорошо. Но все-таки кашель у него оставался такой остаточный, покашливание сухое. И мы решили подключить ему корень солодки. Купила я ее в то воскресенье. Получается, мы пропили ее 5 дней. Вчера я заметила, что у него кашель уже отсутствует. Я уточнила у него этот вопрос, и он его подтвердил, что кашля нет. Солодка справилась.